Un dievkalpojumi bija trīs dienas. И служения проходили три дня. Un tur bija diezgan daudz cilvēki ar ratiņiem atbraukuši. И там было много людей в инвалидных колясках. Nu, varbūt vēl kaut kāds tur lietas, bet tas tāds unikāls vienas vietas piemērs. Один уникальный пример был. Bija meita ratiņos. Была девочка в Viņa jau četrus gadus nestaigāja. Она четыре года уже не ходила. Nu, mamma bija vienkārši atvedusi, tāpēc, ka kāds bija pierunājis to meitē. Mamma privilā tu dievačku, потому что кто-то уговорил их. Bet viņa, tā mamma neticēja. Nu, эта мама не верила. Jo mammai doktori teica, samierinies. Потому что маме доктора сказали, смирись с этим. Ziniet, kā sadzīvo ar savu slimību, nu sadzīvo. Nu, живи со своей болезнью или... Bet viņa atnāca uz vietu, kur teica, nē, nesamierinies. Nu, она пришла на это место, где сказали, не надо смиряться. Nē! Нет. Христос ir miris, lai tev nebūtu jāsamierinās. Христос умер, чтобы тебе не надо было смиряться с этим. Un šī meitene pirmajā dienā viņa nevarēja iznoticēt. Это первый день эта девушка не могла поверить. Nekas nenotika ar viņu. Viņa aizbrauc mājās tāpat ratiņos. Она поехала домой так же, как и первый день. Ну, viņa, как приехала. Viņa varēja nenākt vairāk, bet viņa nāca otrā dienā. Но она не могла, могла не приходить больше, но она пришла во второй день. Bet viņa atnāca trešo dienu. И она пришла на третий день. Un mēs ar Eduardu bijām šajā notikumā. И мы были с Эдуардом там в этом случае. Un viņa piecēlās no ratiņiem mūsu acu priekšā. И она встала с коляски перед нашими глазами. Un mamma raudāja. И мама плакала. Visi raudāja. Все плакали. Visi bija izbrīnījušies. Все были удивлены. Citi bija priecīgi, tāpēc, ka nu nezināja, cik grūti tas ir dzīvot ratiņos. Кто-то радовался, потому что не знает, насколько трудно в коляске жить. Христос ir miris. Христос умер. Mums ir viena lieta jānotic. Нам одна вещь надо поверить. Dažkārt uzreiz nevar noticēt. Иногда ты сразу не можешь tev поверить. Tev vairāk kārt jādzird šis vārds. Тебе несколько раз надо слышать это слово. Jo tev visapkārt, visā pasaulē, visi потому, saka, nē, nebūs, nav, везде вокруг nē. Говорят тебе, нет, нет, не будет. Mums ir daudz stāstu šai zālē, ka var. Нам много рассказов в этом зале, что можно. Varbūt citādā. Может быть по-другому. Es šorīt ierakstīju Facebookā. Я сегодня записала в Facebook. Tur bija tāds uzrakstiņš. Там была надпись. Kā var tikt vaļā no artrīta? Как можно избавиться от артрита? Un es ierakstīju. И я написала. Nāciet uz draudz jaunā paudze. Приходи в церковь. Mums ir viens kadrs, kas ir ticis vaļā. У нас один есть, кто исцелен. Mums ir daudz, kas tikuši vaļā no pīpēšanas. У нас много, кто может исцеленный от алкоголя, от курения. Славик ir ticis vaļā no narkotikām. Славик освобожден от наркотиков. Var Dievs darīt, ja grib. Может Бог сделать, если хочешь. Ja viņam iet pakaļ, если ты следуешь meklē, за Бога, ищешь его, un tev ir neatlaidība. И у тебя есть неотступность. Viņš tev palīdzēs izdarīt to, ko tu pats nevari. Он поможет тебе Protams, достичь то, чего сам не можешь. Dar ar mani. Nu. Ну, Ко ты, Твоя Дьявол? Ну, где ты, Бог, делай теперь со мной, где ты? Tur teikts bez īpašām pūlēm. Tur teikts bez īpašām pūlēm. Сказано, что Бог может благословить без особого усилия. Bet tev jācenšas būt taisnajam. Но ты должен быть праведником. Tas nozīmē, ka tu izmanto šo Kristus upuri. Это значит, что ты используешь жертву Христа. Tu neesi tas pareizākais. Ты, может, не самый правильный. Tu nepareizi dzīvo. Может, ты неправильно живешь. Tu neesi tas tīrais. Ты не тот чистый. Šeit nesēž visi tie tīrie, bet viņi saņēmuši dziedināšanu. Viņi saņēmuši kaut kādu brīnus no Dieva. Мы здесь не сидим все эти белые, чистые, но мы идем на это исцеление. Mēs dzīvojam netīrā pasaulē, pilnā ar meliem, tumsu. Мы живем в грязном, темном мире, где много лжи и зла. Bet mēs cenšamies. Но мы стараемся. Mēs cenšamies. Мы стараемся. Mēs cenšamies ticēt un iet. Мы стараемся верить un tas dod rezultātu. Идти, и это дает результат. Upuris. Жертва. Ticība. Vera. Atvērts debesis. Открытое небо. Un atnāk izmaiņas. И приходят перемены. Amen. Un tas dod vārdu Slavikam. Iedām slovu Viečeslavu. Шалом, дорогая церковь. Шалом, дорогая драудзе. Для меня благословение опять снова видеть вас, служить вам Mani словом. Светиво будет сегодня šeit, особое время. Šodien ir īpašs laiks. Здесь сегодня в вашей церкви, в нашей церкви, простите. Mūsu draudze. Финансовая река. Finanšu upe. Я благословлен говорить сегодня о финансах. Un es esmu svētīts, lai runātu par finansēm šodien. Я, знаете, просил сегодня слово. Я утром молился и просил no слово Бога. Что я могу вам сказать? Он просит Дева, что я вам скажу. Ведь все начинается со слова. Слово было у Бога, и слово было Бог. И если vārds ты хочешь Dievam, правильно основание своей Dievs. Жизни, я пускай фундаментом pamat твоего dzīve, начинания
lai tavs pamats будет ir, слово. Ir vārds. И я в молитве просил слово. Un es lūkšanā prasīju vārdu. И вы знаете, я получил. Un es saņēmu. И Бог мне сказал. Un Dievs man teica. Прочитай Екклесиаста 4 главу. Я Izlasi Salmanu mācītāja 4. Nodaļu. Давайте прочитаем 4 главу Екклесиаста 17 стих. Un izlasīsim Salmanu mācītājas 4. Nodaļā no 17. Panta. Наблюдай за ногою твоею, когда идешь в дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они думают, не думают, что худо делают. Salmans mācītājs 4:17. Uzmani savu kāju, kad tu ej Dievu namā, jo nākt un klausīties ir patiešām kaut kas labāks nekā, kad neprašas nes savus upurus. Viņi jau patiesībā nezina neko citu, kā vien ļaunu darīt. Amin. Amen. Наблюдай за ногою твоею, когда ты sekot savām kājām, uzmani savas kājas. И будь готов более к слушанию, к слышанию. Esi vairāk gatavs uz dzirdēšanu. Может быть немного неуместно слово о жертве. Varbūt nedaudz. Но ты знаешь, если ты будешь. Ir nevietā par vārdu par upuri. Слушать Господа. Ja tu klausīsies Dievu. Твоя жертва будет иметь правильное основание. Tavam upurim būs pareizs pamats. Твоя жертва примет силу. Tavs upuris saņems spēku. Сначала слушать Господа. Ja tu sākumā paklausīsi Dievam. Gatavam k slušaniu. Un būs gatavs uz dzirdēšanu, sadzirdēšanu. A potom k žertvoprinošeniu. Un pēc tam uz upura pienešanu. Нам надо Господа услышать. Mums jāsadzird Dievs. Чтобы наша жертва, которая является духовной жертвой. Lai mūsu upuris, kas ir garīgs upuris. Имела смысл. Lai tam būtu jēga. Имела вес. Lai tam būtu svars. Услышь Господа. Sadzirdi Dievu. Пускай твоя жертва будет не больше, lai не меньше. Upuris nav ne lielāks, ne mazāks. Но пускай она примет волю Божью. Lai šis upuris, lai tas pieņem Dieva gribu. Lai tā nav tava griba. Пускай это будет воля Божья. Lai tā ir Dieva griba. Имейте во всем волю Божью. Lai visā jums ir Dieva griba. Не жертвуйте жертвами человеческими. Ne upurējiet cilvēku жертвуйте upurus. Жертвуйте то, что вам сказал Господь. Upurējiet to, ko Dievs jums ir teicis. Я хочу привести пример. Es gribu jums dot piemēru. Недавно я позвонил одной сестре. Nesen es zvanīju vienai māsai. И говорю, почему ты не ходишь на собрания? Un jautāju, kāpēc tu nenāc uz sapulcēm vairāk? Он говорит, ты знаешь, я сегодня шла утром. Viņa saka, zini, es šorīt gāju. И мне Господь сказал, иди в другую церковь. Ej uz citu draudzi. И вот, знаете, есть такие верующие, которые... Ir tādi ticīgie cilvēki. В 11 на нашем собрании. Kuri 11-os ir mūsu sapulcē. 2 часа на другом собрании. 2-os ir citā sapulcē. 5 часов на третьем собрании. Un 5-os ir trešajā sapulcē. И вот они такие за день посещают 3 собрания. Un dienā viņi apmeklē 3 sapulces. И говорят мне по телефону, что это им сказал Господь. Un stāsta man pa telefonu, ka to Dievs viņiem ir teicis. Извините. Piedodiet. Кого она слышит? Кого она слышит в духе? Ko viņa dzird garā? Она приходит к нам, получает продовольственные пакеты. Viņa atnāk pie mums, saņem pārtikas жалуются, paku. Что им нечего кушать с мамой. Un žēlojas, ka viņiem ar mammu Мама собирает бутылки. Мама savāc pudeles. Но она не идет в церковь, ей Бог сказал, она идет куда-то, непонятно, за какими-то откровениями другими. Un Dievs it kā viņai teica, lai viņa neiet uz draudzi, bet iet kaut kur citur, kaut kādām citām atklāsnēm. Kavo она слышит? Un jautājums ir, ko viņa dzird? Gribas teikt tādiem cilvēkiem. Вы уже, наверное, чертей слышите. Jūs, laikam, taču vēlnes dzirdat. Кто с вами разговаривает? Kas ar jums runā? Бог сказал в Марка 4 главе, Marka что Евангелие 4 нодря слушающему, слушающему еще и прибавится. Там, kurš klausās, izlasīsim šo Marka Evaņģēlijas 4. Nodaļu, kad tam, kurš klausās, tam arī tiks pielikts vēl klāt. Marka 4:24. Marka 4:24. И сказал им, замечайте, что слышите, какую меру меряете, такую отмерено будет вам, и прибавлено будет вам слушающим. Un viņš tiem sacīja, ievērojiet, ko jūs dzirdat, ar kādu mēru jūs mērojat, mēros jums un pieliks jums vēl klāt. Замечайте, что слышите.
Ievērojiet, ko jūs dzirdat. Ievērojiet, ko jūs dzirdat. Что вам говорит Господь? Ко jums Dievs runā? Приносите жертвы, которые благоугодны Господу. Pienesiet upurus, kas ir tīkami Dievam. Пускай эта жертва будет благоугодна не вам. Lai tas upurs nav jums tīkams. Пускай она будет не иметь какой-то финансовый подтекст обогатиться. Lai šim upurim nav nekāds zemteksts kļūt bagātam. Но пускай эта жертва, которую ты приносишь. Lai tas upurs, kur tu pienes. Она будет благоугодна Господу. Lai tas ir tīkams Dievam. Lai tas upurs была духовна. Būtu garīgs. Не была плотской. Не būtu но была мясикс. Духовной жертвой. И вы знаете, un ziniet, слушающему еще и прибавляется. Там, kurš klausās, viņam потому vēl pieliek klāt. Слово говорит. Jo vārds saka. У имеющего еще и будет. Там, kam ir, там пеликс клад. А у не имеющего отнимается. Bet там, kam nav, там arī atņems to, kas viņam ir. Наши жертвы духовные. Наши жертвы не плотские. Mūsu upuri ir garīgi, если ваша жертва плотская, если она человеческая, ja tas ir cilvēcīgs, mēsīgs upurs, если она основана на человеческой мудрости, ja tas ir balstīts uz cilvēka gudrību, без слышания Господа, без Dieva dzirdēšanas, это будет, знаете, это как садишься в трамвай и платишь билетик. Tas ir kā tu iekāp tramvajā un samaksā biļeti. Ты пришёл в церковь, заплатил билетик и посидел. Tu atnāci uz draudzi, nopirki biļeti un pasēdēji, un tu uzskati, ka tu esi ziedojis. Наши жертвы принимают религиозную основу без слышания голоса Божьего. Bez Dieva balss dzirdēšanas mūsu upuri pieņem reliģisku raksturu. Пускай твоя жертва будет наполнена благоуханием. Lai tavs upurs piepildīts ir ar šo patīkamo smaržu. Имей искренность с Богом. Имей личные отношения с Богом. Esi paties, esi atklāts ar Dievu. Если ты хочешь, чтобы у тебя еще прибавилось. Ja tu gribi, lai tev vēl tiktu pielikt klāt. Sei. У нас на Украине, я родом из Украины. Esmu no Ukrainas un tur Ukrainā. Многие сеют картошку, садят картошку. Daudzi stāda kartupeļus. И вы знаете, у кого хорошая картошка? Un ziniet, kam ir labi kartupeļi? Кто садит вот такой картофель? Kurš sēj вот šit stāda tādus kartupeļus? Кто, когда собрал урожай? Tas, kurš savācis оставляет на потом лучшее. Kas uz sēšanai atstāja labāko. Neapēd visu. А сажает потом хороший картофель. Bet sēj labus kartupeļus. Не съедает такие, знаешь, круглые, хорошие, большие плоды, не черви, не, ну, которые не поел жук. Tāds, не съедает. Но оставляет их на потом. Bet tādus, чтобы еще собрать хороший урожай. Lai, viņš sēj, lai novāktu labu ražu. Ну, если ты собрал урожай и съел все, оставил на потом, какую-то мелочь. Ja tu esi kaut kādu sīkums atstājis sēklē, tu šo sīkums arī nopļaus. Я знаю по себе. Es zinu pēc sevis. Я шёл к Богу особым путём. Es gāju pie Dievu, nonācu īpašā veidā. Я приходил в церковь, знаешь, ну, мои жертвы не были искренними. Es apmeklēju draudz, bet man upuri nebija tie no sirds. Мои жертвы не имели какого-то духовного смысла. Maniem upuriem nebija garīgas jēgas. Эти билетики на трамвай. Es pirku šīs biļetes uz tramvaju. Я знал, что надо пожертвовать. Es zināju, ka jāziedo ir. И выходил проповедник вот как сейчас. Un iznāca sludinātājs kā tagad. Говорил слово о жертве. Runāja vārdu par upuri. Я вытягивал не самую лучшую купюру. Ne pašlabāko naudas zīmi un ielikt. Иногда моя жертва приобретала какой-то больший смысл, если проповедник скажет хорошо. Ja mācītāji, ja šis runātājs pateica labi, tad citreiz es kaut kādu lielāku jēgu šim upurim es saskatīju, bet man nebija šīs atklāsmes. Kad priходиš dom Božī, kad tu atnāc uz Dievu namu, būt gatavs больше к слышанию. Esi gatavs vairāk uz dzirdēšanu. Ko tev teiks tas kungs? Žertvot. Upuris. Или это ведро взять и пронести дальше. Если тебе сказал Творец неба и земли, что я силен тебя обогатить всякой благодатью, благодатью благодатью обогатить тебя, благодатью спасения, у него многоразличие благодати, у него не сократится рука поднять тебя из нищеты. Pacel tevi no nabadzības. Испытай Господа хотя бы в этом. Измедим Dievu kaut vai šajā. Kaut vai ar desmit no tiesu. Попробуй. Pamēģini. Попробуй. Pamēģini. Я уверен, что у вас получится. Es esmu pārliecināts, ka jums izdosies. Давайте еще откроем 1 Петра, 2 главу. 1. Pētera vēstuli, 2. Nodaļu. 1. Pētera, 2. Nodaļa. 2. Глава.
5 стих. Un 5. Pants, 1. Петра, 2. Nodaļa, 5. Pants. И сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. Un uzceliet no sevis pašiem, kā dzīviem akmeņiem, garīgu namu, un topiet par svētu, par iesteru saimi, nesot garīgus upurus, kas Dievam ir patīkami caur Jēzu Kristu. Мы как живые камни. Mēs kā dzīvi akmeņi. Каждый какой-то камешек. Katrs ir kaut kāds akmentiņš. В этом здании храма духовного. Šajā garīgajā templī. Мы строим свой храм духовный. Mēs veidojam šo savu garīgo templi. Приходим в церковь, когда mēs служим Богу. Atnākam uz draudz, mēs kalpojam Dievam, kad mēs lūdzam. Когда жертвуем. Kad mēs ziedojam. Мы устрояем из себя дом духовный. Tad mēs veidojam no sevis tādu garīgu namu. Но для чего? Все должно быть иметь смысл, какую-то цель. Для чего все это делать? Un jēgai. Kāpēc? Бог раскрывает здесь секрет. Un Dievs šeit atklāja чтобы приносить духовные жертвы. Lai pienestu garīgu, garīgu upuri. Чтобы приносить духовные жертвы. Lai pienestu garīgus upurus. Наши жертвы должны приобрести духовный смысл. Mūsu upuriem jāiemanto ir garīgas, garīga jēga. Духовная жертва – это жертва свободы. Garīgs upurs – tā ir brīvības upurs. Мы вчера рассуждали с пастором на тему свободы. Mēs vakar ar mācītājs priedām par тēmu brīvība. Великую привилегию. Mums ir liela privilēģija, mums ir brīvība. Благодаря жертве Иисуса Христа, pateicoties Jēzus Kristus upurim, мы имеем с вами эту свободу. Свободу выбирать. Mums ir свобода выбора. Šī brīvības izvēle. Свобода выбора добра и зла. Izvēlēties ļaunu un labu. И мы с вами имеем свободу в жертве. Un mums ir šī brīvība upurē. Mums neviens nepiespiež. Нас никто не принуждает. Mums neviens nepiespiež. Но если ты открыт для Господа. Bet ja tu esi atvērts Dievam. У тебя духовный твой слух открыт для него. Ja tava garīgā dzirde ir atvērta. Этот призыв. Ja tu dzirdi šo дуновение ветра. Это тихий шепот Господа. Šo Dieva čukstu, šo vēja pūsni. Чтобы надо чем-то пожертвовать. Kavai kaut ko noziedot. Чтобы что-то увидеть. Lai kaut ko ieraudzīt. В своей семье. Savā ģimenē. В своем служении. Savā kalpošanā. В своих детях. Savos bērnos. В своем будущем. Savā nākotnē. Ты знаешь, исполни то, что тебе говорит Господь. Piepildi to, ko Dievs ar tevi runā. Пускай твоя жертва будет духовная жертва. Lai tavs upuris ir garīgs. Противоположность духу – это плоть. Pretējis garīgam – tā ir miesa. Забудьте о плоти. Aizmirst когда приходите в церковь, kad atnāciet uz draudzi, когда слышите Слово Божье, kad jūs dzirdat Dievu vārdu, готовы к слушанию, esiet gatavi uz dzirdēšanu. Знаете, это очень важно, но важнее исполнить его. Ziniet, tas ir ļoti svarīgi, bet svarīgāk ir piepildīt šo vārdu. То, что вы слышите, то, ko jūs dzirdat, будьте добры превратить в дела. Esiet наша вера без дел, она мертва. Mūsu ticība bez darbiem и tā ir mirusi. Эта вера будет живая. Un lai šī ticība ir dzīva darbībā. Здесь в продолжении этого стиха. Šeit tālāk, šajā, kad mēs говорится, lasījām, что эта духовная жертва должна быть благоприятная Богу Иисусом Христом. Šeit rakstīts nesot garīgus upurus, kas Dievam ir patīkami caur Jēzu Kristu. Жертва благоприятна. Garīgs upurs ir patīkams Dievam. То есть мы еще должны угодить Богу. Mums vēl ir jāizpatīk Dievam. Не себе угодить. Nevis sev. Не своим амбициям. Nevis savām амбициям. Не своей плоти. Nevis savai miesai. Но наши жертвы должны угодить Богу. Mūsu upuriem ir jāizpatīk Dievam. Наше сердце открыто для Него. И ты Бога не обманешь. Atvērta viņam, un tu Dievu nevari apmānīt. Ты можешь обмануть кого угодно. Tu vari jebkuru cilvēku apmānīt. Ты можешь обмануть мужа, жену. Tu vari apmānīt vīru, sievu. Служителей Божьих. Даже сам себя можешь обмануть. Pats sevi tu vari piemānīt. Как я делал это долгое время. Kā es to darīju ilgu laiku. Но Бога ты не обманешь. Bet Dievu tu nepiemānīsi. Знаете, в этом заключается страх Божий. Tajā ir arī Dieva bīība. Bojtis Господа – это начало мудрости. Dieva bīties no Dieva – tā ir gudrības sākums. Bojtis neugadīt Богу. Bojtis neizpolnīt to, što vy uslyšali. Bīties nepiepildīt to, ko tu esi sadzirdējis. Начало вашего общения с Богом. Jūsu attiecības sākums ar Dievu. Она не сходит только свыше.
мудрость, нисходящая свыше. Гудрība, kas nāk no Вы не можете получить откровение лично от себя. Jūs nevarat no sevis saņemt я это слово получил от Бога, я делюсь его с вами. Es to, šo vārdu saņēmu no Dieva, un es dalos я ar to служу jums. Господу, жертвую временем, жертвую финансами. Es Dievam ziedoju finanses un laiku. Но я вижу, знаете, как es redzu, Бог служит моей семье далеко, за тысячи километров дома. Kā Dievs kalpo manai ģimenei, kad tūkstošiem kilometriem. Es redzu šo labās lietas manā ģimenē. Написано, что я не видел праведника с протянутой рукой. Ir rakstīts, ka es neredzēju taisno ar izstieptu roku. Не видел праведника. Neredzēju taisno. Если ты служишь Господу, ja и ты слышишь Бога, Un и ты исполняешь все его повеления, поверьте мне, ты не будешь ходить с протянутой рукой. Viņa pavēles, tu я сейчас больше отказываюсь покушать и отказываюсь от того, что мне предлагают, чем сажусь за стол, чем прошу. Es tagad, man ir vairāk, а я пришел к Богу, поверьте no мне, man, у меня было 54 килограмма. Kad es atnācu pie Dieva, es sveru 64 килограмма. Man bija salauztas rības, un es biju pilnīgi sasistā stāvoklī. Совершенно в разбитом состоянии. Pilnīgi sasistā stāvoklī. Но я принял, bet es pieņēmu, услышал Господа. Sadzirdēju Dievu. Чем я должен пожертвовать? Ar kas man ir jāziedo? Как меня выбраться из этой нищеты? Kā man iziet no šīs nabadzības? Не получится, знаешь, сажать вот эту гниль в землю. Nesanāks puvušas kartupeļas sēt. Которые хромые, которые косые. Upurus, kas ir šķībi, greizi un klibi. Доставать вот эту мелочь. Es paņēmu šo sīku naudu no какого-то, где у тебя из тумбочки. Varbūt no kādas atvilknes. И что-то потом получить от Господа. Un kaut ko pēc tam saņemt no Dieva. Не получится. Nesanāks. Пускай эта жертва. Lai tas upuris. Примет духовный смысл. Lai tas iemanto garīgu saturu. Пускай эта жертва будет с верой, что она может вас обогатить. Ar ticību, ka Dievs ir spējīgs jūs darīt bagātus. Я вам сейчас говорю эти секреты. Es jums saku šīs, которые записаны в Библии. Šos noslēpums, kas ir rakstīti Bībelē. Как мы можем обогатиться? Kā mēs varam kļūt bagāti? Его нищетой. Ar viņa nabadzību. Господь мог не пойти на крест. Kungs varēja neiet uz krustu. Но он сказал, bet viņš teica, Господь будет воля твоя. Lai notiek tavs Бог, prāts. Пускай будет отец воля твоя. Lai notiek tavs моя. Prāts, nevis mans prāts. Разве ему не хотелось сойти с креста? Он бы мог это сделать. Vai tad viņam negribējās nokāpt no krustas? Он мог поднять меч, и все бы легли. Un viņš varēja pacelt zobenu un visi varēja nogulties. Bet viņš aizgāja uz krustu. Чтобы мы имели свободу. Lai mums būtu brīvība. Свободу выбора. Brīvības izvēle. Свободу выбора в жертве. Izvēles brīvību upurī. Я призываю сегодня. Es aicinu šodien. Когда здесь сегодня финансовая река, здесь особое время. Kad šodien šeit ir finanšu upe, tā ir īpašs laiks. Если кто-то чувствует. Что ему, если кто-то ожидает от Бога. Ja kāds sagaida no Dieva. Чего-то. Kaut ko. Что ему до этого не хватало. Kaut ko, ko, kas pirms tam pietrūka. Сегодня особое время. Šodien ir īpašs laiks. Жертвовать. Есть особое время. Ir īpašs laiks. И сегодня это время. Un šodien tas laiks ir. И я знаю, что я приехал не зря. Es zinu, ka es neesmu atbraucis tāpat vien. Я знаю, что я сегодня кому-то говорю в чей-то дух. Es zinu, ka es kādam runāju kādu sirdi. Может, кто-то хочет garā. Прорваться. Kāds varbūt grib izrauties. У кого-то не хватает своей силы. Kādam pietrūkst pašu spēks. Отдайте это на волю Божью. Atdodiet to Dieva gribai. Я призываю сейчас достать ваши жертвы. Es aicinu jūs paņemt savus upurus. И мы помолимся. Un mēs lūksim. Мы сначала помолимся за них. Mēs sākumā lūksim par tiem. Вы знаете? Ziniet? Тот картофель, который мы садим. Tās, tie kartupeļi, kurus mēs sējam. Не вырастет. Neizaugs. Если его не поливать. Ja to neaplaistīt. Не вырастет. Neizaugs. Если не вытаскивать бурьян. Ja neizraut kaut kāds nezāles. Бурьян. И знаете, наши молитвы. Mūsu лукšanas. Это та вода. Tas ir, tās ir tā, tas ūdens. Которым мы поливаем эти семена, которые мы садим. Ar kuriem mēs aplējam šīs sēklas. Я хотел бы сейчас, чтобы мы помолились. Es gribu, lai mēs lūdzam tagad. За наши финансы. Par mūsu finansēm. Пускай придёт в жизнь каждого человека прорыв. Lai katra cilvēka dzīvē atnāk izrāviens. Пускай эта жертва будет благоуханная. Lai šis упорис ir patīkams. Tagad ir лукšanas laiks. Lai es gribu, lai mēs aizveram acis. Знаете, когда мы закрываем глаза, kad mēs aizveram acis, ты больше ощущаешь Господа. Tu vairāk ты лучше его чувствуешь.
И я хочу, чтобы сегодня Господь кому-то что-то сказал. А изгрибу, лай шоден Девс кого-то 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 кого-то. В это особенное время. Шис ипашес лайкс. Сегодня особенное время. Шис ипашес лайкс. Давайте молиться. Луксим копа. Дорогой великий Господь. Варенес Девс. Мы приходим к Тебе. Мес нака в этой молитве. Шая лукшина. Попросить. Палукт. Про Твоего благоволения. Таву лабвелību. На наши жертвы. Par mūsu upuriem. Мы сегодня открываем наш духовный слух. Mēs atveram savu garīgo dzirdi šodien. Чтобы услышать Тебя. Lai dzirdētu Tevi. Чтобы понять Тебя. Lai saprastu Тебя. Чтобы чувствовать Тебя. Lai sajustu Тебя. Чтобы слышать и слушать Тебя. Lai dzirdētu un paklausītu. Чтобы те жертвы, которые мы сегодня приносим Тебе. Lai šis upuris, ko mēs pienesam Tev. Tas būtu Tev tīkams. Великий Бог, мы просим Тебя. Un mēs lūdzam Tevi. Творец неба и земли. Debesu un zemes radītāji. Благоволи Господь к нашим жертвам. Пускай каждая жертва, которую мы сегодня даем, примет смысл. Отец, мы нуждаемся в Тебе. Мы нуждаемся в прорыве. Мы нуждаемся в видении. Мы нуждаемся в цели. Мы нуждаемся в исцелении. Великий Господь, пускай те жертвы, которые сегодня мы будем сеять, примут особый смысл. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христа. Лебагадаралей, карабасода гадаралей. Шерабагадарабасада гадаралей, стегадарабагадаралей. Ишуа Масейра гадарабасода гадаралей. Рабасада гадарабасада гадаралей. Открывайся, Господь. Открывайся по-особенному. Открывайся, Господь, нам во имя Иисуса Христа. Просим Тебя. Мы слудзам. Дай нам сегодня войти в эти двери, которые были закрыты. Мы сегодня иет по шим дурим, каз бы айзвертс перста. Не айзет гарам. Но увидеть Тебя. Бет ироузит Тебя. Что Ты нам хочешь сказать? Ко ту велес мус тей. Чтобы наши жертвы. Лай мусу упури. Чтобы наши финансы. Лай мусу финансы. Которые мы даем Тебе. Курас мы дунам. Принимали смысл. И мы обогатились. Un mēs ar Tavu nabadzību būtu bagāti. Mēs būtu Именем bagāti ar Tavu nabadzību. Mēs pasludinām šī upuru spēku savā ģimenē. Izraušanos mūsu kalpošanā. Izraušanos dziedināšanā. Jēzus Kristus vārdā. Esi labvēlīgs Tevs. Благоволи открытыми небесами. Esi labvēlīgs ar atvērtām debesīm. Благоволи сутью своей. Чтобы она соединилась с нашим естеством. Kungs, lai tavu būtība ienāk mūsos un savienojas ar mums. Был всегда восприимчив к Тебе. Чтобы наше сердце. Lai mūsu sirdis. Всегда была открыта для Тебя. Ir atvērts Tev. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus. Поднимите руки вверх. Поднимите ваши жертвы. Pacel savus upurus, savus rokas. Благослови эти жертвоприношения. Kungs, svētī šīs. Во имя Иисуса Христа. Šīs upurus, приумножь их, Господь. Vairotos. Пускай сегодняшний день будет днем прорыва. Lai šodien ir. Пускай Господь наша жертва будет искупная. Но наша жертва принесет плод. Lai mūsu upuris atnes Твоем небесном царстве. Debesu valstībā. 30, 60 и во 100 крат во имя Иисуса Христа. Уповаем на Тебя, великий Бог, и mēs знаем, tevi, что мы сеем с верой mēs zinām, и получим обещанное обетование от Тебя. Славим Тебя и преклоняемся перед Тобой. Великий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Tevs, Dēls un Svētais Gars. Amen. Спасибо, дорогие. Давайте будем жертвовать. Mēs varam nākt un ziedot.